Да, на территории была попытка захвата чужой базы. Ребята с МВС успешно с этим справились при поддержке местных жителей. И теперь идет сдача пленных для погрузки в автобус и отправки в МВС для подальшего разбирательства. Пацаны, теперь больше продажных не будет. Вообще никогда. Запомните это навсегда. Кто будет продаваться как проститутки, будем да. жарить как проституток. Да. И деньги давайте делаем. Да. Колбаск обязательно. Если у кого-то ствол, то герои Киева. Одним словом. Откуда его? Ревничка области. Привет, передадите тому, кто вас привел Следующий. Есть документы? О, Майдан. Паспорт. Был, да. Был? Как же тебя сюда понесло, брат? Кто сказал? Говори, покажи мне пальцем. Я тоже был на Майдане. Давай вместе с ним побеседуем. Мы с пацанами вот договорились, в одном зале тренируемся. А в каком сказали, зале? А? В каком зале? На Голосеевке. На Голосеевке? И на Одесской трассе стояли, мы ж не знали, что тут так будет. Кто знал, ну, что будет. Ну признаешь, признаешь, что неправильно вел себя или нет? Признаю, что неправильно, я конечно, не я ж не знал, что такое будет. Я думал охрана даже, ну все договоренно. Смотри, ты говоришь думал, если сейчас кто-то из вас будет говорить, что он знал, куда идет, к тебе будет а? другой вопрос. Ну 200 нам обещали за это, ну за то, что охранять, тут стоять. За день? Довора подписывали. За день? Нормально. Да, да нормально. нормально. Киев больше не продается, слышишь? Понял. Все по чести, исключительно. Понял, да. Начнем с Киева и дальше будем разбегаться по всей Украине. Я думаю, можно по два заходить, иначе это будет очень долго. Ну, да, да. Давайте по два и сделайте два, два приемных пункта. Двое смотрят. Сразу сразу еще один. Проходите по, по двое, чтобы принимались. Вот один выходит, а вот еще. Тоже. Телефон не нужны. Документы есть какие? Смотрим, смотрим. Вытаскивай полностью все пока Что там? Полностью все вытаскивай. Что нет, Что там? Что а там? Что Что это такое? это Нет. Какой? А, а, Духи. Да, что-то положил. по любому. Не, это -то, это -то. Ваш или не ваш? Вот это юрист, этих ребят, которые приехали сюда, у него тоже будет отдельный вопрос. Не, не, нормально все, нормально. Вы... Теперь только по чести. Все, исключительно. Правильно. Вот сотрудники МВС делают качественный обыск на предмет оружия. Что там у него? Не разрешение на оружие машина да. Угу. Да. давайте на следующий кто проходит обязательно представляется обязательно мы пропустили немножко я сейчас пойду сниму обязательно представляется сразу ребята кто отлично представляемся сразу как

Ребята, да, вы сюда долго заезжали, да, с сумками? Вы думали, вы будете удерживать территорию до бесконечности? Говорят, 10 10. Если у вас есть договора, значит, все в порядке. Если нет, то у вас неприятности. Реально. Знаете, дальше передавайте, больше захватов не будет. Все только по закону, исключительно. Представляется, следующий заходит, представляется. Много там еще осталось, ребят? Нет, три вот это все. Вот, вот это... все, отлично. Остальные через железку. Все ушли остальные, да? Да, там железка. Ну, значит, остались только честные. Вот с ними можно разговаривать, я думаю. Остальные ловите. И... Титушить. Представляемся тоже, пожалуйста, кто присел. Отлично. Это есть, покажем. Резина, да? Нет, ну, ну, тоже человек знал, значит, что идет на преступление, как минимум. Раз берет с собой оружие. Ну, тот, кто идет за правдой, оружие не берет с собой. Вспомни тех парней, которые были на Майдане. Вот оружие. Есть. Ну, пневм, пневматика, но все-таки уже есть пах. Давайте, давайте, Давай сюда. Приходи. Давай, следующий. Проходи. Представляемся, пожалуйста. Давайте, давай Сергей Анатольевич. Да, да. Что там у Телефоны. Лезвие есть? Лезвие есть? Влажно. Лезвие не нужно. Надо только на пакет. Залышаем. Залышаем. Чехол. А ты нож? Не знаю. <связывая> Не знаю. Скинул купил. После меня... Конечно. Кропка больной головы. Страдают ноги, видишь. Володя, подождешь, видишь? Глушилка. Глушилка, Шелка, да? да. Похоже. Еще раз, ребята, вам еще повторяем. Больше такие методы не проходят. Передавайте всем, пожалуйста, кого знаете. И не знаете. Да, и не знаете. Будем реагировать очень правильно на все. А? Да всем одинаково всем предлагали. По 200 рублей, да? Ну да. Можешь что-нибудь ну, по поводу? Сколько давали? Подтвердили, я Говорят, что по 200. 200 гривен. А кто, можешь сказать? Конкретно не может. По По телефону? Ну, знаешь, скажу так, они тебя использовали, брат. Они тебя использовали, и поэтому, если ты будешь их скрывать, используют, они еще используют, значит, других. Поэтому их нужно выявить и дать им по рукам. Больно. Да. А это уже на твое усмотрение и совесть. Дадим мы им по рукам или нет? Все закончилось или еще? Все? Все вы, да? Давай, вот так, вот так. Представляешь, что я а рабочий. А -а -а. Я не, Понял. не Вы стоящие. тоже рабочий? Я директор а -а -а. а -а -а. Вот этот человек молодой тоже сюда же. Он сюда же. Конечно, не в ту конечно. Он не в ту сторону. Это как раз адвокат мошенник, а который подделал документы. Вот отлично. Ну все а я не не с не я... А адвоката, ты говоришь, а что адвокату можно захватывать чужие территории? Да, наверное, Почему вы не приехали? Уже улыбается, да, смешно? Ну, его прорядить разговор. Да не, не надо. Мы должны нести пример. Так, все ребята доставлены. Сейчас выяснят. Личности и 100% отпустят. И правильно. Пусть О, его подумал. Вот один человек, то второй. Давайте по одному запишите в журнал. Это все здесь? Больше никого нет? А где остальные? Вещи нет. Можно я к сниму, пожалуйста? Зайду уже здесь. Ребят, ничего личного. Я понял

Клавдия Жулова. Да. Находитесь, вот. да. где я понимаете? В не знает, где он находится. Бородянки. Бородянки. Да. Ну, Руслан, ну давай, спускайтесь там, берите <послушный> <послушный> людей забирайте. Вот да, все полю. наши герои. <послушный> да все нормально, чего ты не переживай. Пользуясь случаем, почему бабы передать привет? Пойдем, это, Сниму, как и радио называется, уже. Можно? Людина заходится в Бородянке в Бродянке, с данный момент. Он в районе Бородянка. У меня такое впечатление, что он под наркотическим действием. Нет, не употребляешь наркотики? Нет. А где учишься? На машине.